Васильевич, мы знаем, что вы перенесли буквально пару дней назад сложную операцию по замене тазобедренного сустава и коленного сустава, и это происходило одномоментно. Да сколько вам полных лет? Мне 76 лет. Как вы чувствуете сегодня себя после операции? Ну, первый день немножко не очень, а потом уже пос последующие дни все улучшение, улучшение. А сегодня третий день я себя чувствую уже отлично. Поставить. Да, сразу первый день меня поставили на как вот это называется. Да, доходунки первое время значит подъем их, потом поставил, ну это входит в программу реабилитации. На следующий день на лестницу я поднялся и с лестницы опустился, и все это под контролем было. Мне обучали, как правильно себя вести. Там допустим по лестнице я поднимался с одним костылем держался втроем за поручень, а обратно на двух костылях. Какой срок реабилитации вам прогнозируют? Врачи? Ну, прогнозируют следующий этап. Это где-то около двух месяцев это на костылях. Угу. После этого на палочке угу. и потом где-то по истечению до четырех месяцев я должен прийти к доктору без всяких приспособлений. Операция ⁇ это один момент, и он меня предупредил. А дальше ⁇ это реабилитация. Это более такой сложный процесс, и он зависит от каждого индивидуально человека. Доктор, я вам скажу, высочайший специалист. Я, прежде чем решиться на эту операцию, я зондировал, где сделать, как сделать. Потом мы с ним встретились, это буквально около месяца перед операцией. Он мне сказал, какие необходимо пройти мне процедуры, анализы все предоставить. А потом в дальнейшем, уже, когда уже посмотрел, что противопоказаний никаких к операции нет, он сказал, ну что, давайте будем готовиться к операции. Первый раз, когда мы встретились, и он увидел, что у меня проблема есть с правым коленным суставом и левый тазобедренный сустав беспокоит, значит, говорит, с точки зрения биомеханики, Делать надо одновременно по диагонали, то есть, потому что нагрузка идет на тазобедренный сустав, а с правой стороны на, по диагонали. При замене правого и уже пораженных артрозом сустава в той степени, в которой они есть сейчас, это снимет нагрузку на, с колена и с правого тазобедренного угу. сустава. И эти суставы можно будет консервативно и левый и правый э, тазобедренный, поддержать консервативным методом лечения, то есть у физиотерапевта. А с каким диагнозом вы поступили? Ну, у меня очень были большие, сильные боли в тазобедренном суставе. Хотелось без операции обойтись. Ходил на вот, это инъекции главу хлороновой кислота. Он, конечно... Мне сказал, что этого делать нельзя было, потому что оно впоследствии... Потом пришлось вот в процессе операции там ему делать процедуры, подчищать до нормального состояния для того, чтобы кость подчистить для установки вкладыша. А коленный сустав меня беспокоит уже где-то, наверное, лет 15. С хрящом уже были проблемы. Нога плавала немножко влево-право. Ну и потом я сделал рентген. Левое колено у меня было нормально, а правое было уже с Предлагали операцию лет 7 тому назад, но как-то я не решился. А потом что жизненный уровень начал ухудшаться. Вот в плане того, что при перемещении у меня возникали боли, особенно в тазобедренном суставе. И я в Паховой области и прочее. Потом я попал в Киев, приехал по рекомендации, ну, по, по отзывам, что все-таки Володкин Владимир Леонидович, как хороший специалист, себя хорошую репутацию имеет в этой области. И я вынужден был обратиться к нему. И я, в принципе, доволен, что я эту операцию провел. Теперь самое главное, надо теперь восстанавливаться. Это у вас 15 лет вас беспокоило колено? Колено. А тазобедренный он появился 3 года тому назад. Угу. И потом, когда сделали рентген, посмотрели, правое там незначительное, сейчас вот повреждение, а левое уже было в плохом состоянии. У меня даже хрусты были. И затем вот уже и левое колено начало меня беспокоить. Сначала правое, а мне так и сказали, в принципе, я был специалистом, мне говорят, это если левое нормальное у вас состояние, то при правой вот сейчас в таком состоянии, значит, вы будете перекладывать нагрузку на левую сторону, и это в обязательном порядке, это может случиться там ухудшение. И, ну, так и получилось. После этого, думаю, ну, свою судьбу так связывать и потом быть обузой для детей не хотелось бы. Я уже сегодня аж сделал три раза движение по коридору. Сегодня уже легче Я, по сравнению со вчерашним днем, оно каждый день идет на улучшение.